Всем привет! Слава Украине! Ну что, добрались мы с вами до упыря. Давайте посмотрим, что его ждет в 2023 году. Итак, начнем. У меня с вами выбрано, значит, Таро вампира, Таро зомби и, естественно, самое прекрасное Таро, темное Таро, девиантной луны. Владимир Путин, президент Российской Федерации. Что его ждет в наступившем 2023 году? Что ждет Владимира Путина в наступившем 2023 году? Какая судьба для него уготована? Президент России Владимир Путин. Ну, в общем-то, как бы ничего нового. У нас с вами дьявол в основании колоды. Дьявол, который говорит о том, что это человек, который, в принципе, привязан к эгрегору дьявола, и он манипулирует сам, и, в частности, сейчас события уже начнут манипулировать им. Так, если поближе посмотреть, вот у нас с вами дьявол, вот такой вот он. Здесь сам по себе он здесь вампир. Он питается в этой колоде, дьявол питается душами других из этого королевства лунного. Это выжженная земля, на которой он танцует. И вот такое ощущение, что кажется, что еще секунда и все сгорит нахрен. Это определенная одержимость и насилие, которая сопровождает всю его жизнь. Дальше у нас с вами выпадает карта «Дурак». Исходя из этой карты, я смело могу сделать заключение, что все-таки этот год для него завершающий. У нас «Дурак» здесь, вот он вот так вот выглядит. Это карта, которая показывает отрыв. В этой колоде «Дурак» — это человек психбольной, который сбежал из дурки. Но прикол здесь в чем? Безумцу всегда удается выйти сухим из воды. При этом вот он своими ручонками указывает на свою голову. Видите, он показывает, что все проблемы рождаются в его голове. И все вот эти вот решения, которые он принимает, все вот это вот является причиной всех проблем. Так или иначе, это карта обнуления, которая говорит о том, что товарищ уйдет в свободное плавание, к сожалению. Но значение этой карты в целом обнуление, то есть для него заканчивается его правление. При этом идет обнуление как для его побед. Почему? Потому что здесь идет шестерка жезлов, это карта победы. Но она здесь, видите, вот какая, вот победа, где внизу вот эти вот 5 ручек толпы народа, которые прославляют его как победителя. А у него здесь, как у якобы победителя, видите, у него тоже 6 ручек. При этими ручками он и молится, и приносит дары, и просит, и забирает. Сама по себе карта — это тщеславие и гордыни, непомерной гордыни. При этом у него вот эта вот темная сторона лица, она указывает на то, что его вот это вот всемогущество, которое он на себя одел как одежду, и ощущение вот это вот перед толпой своего избранного пути, оно, ему приходит кирдык, потому что вот эта вот карта победы, она зажата у нас дураком, то есть картой обнуления, и отшельником. И вот отшельник здесь в этом контексте очень хорошо показывает, в принципе, происходящее с ним в этом году события, которые будут. Мне бы, конечно, хотелось видеть здесь карту смерти, но, тем не менее, нам карты показали так более витиевато. Отшельник, вот он вот такой. Это карта, которая показывает отчаяние отверженного. Он, по сути, превратился в крик. Человек здесь пытается спрятаться, его пугает даже его тень. Он, видите, закрывает глаза руками, он не хочет видеть происходящего. У него на теле уже проступают трупные пятна. То есть это, по сути, погибель от одиночества. Сзади него там вон виднеется дурка,
с решетками и с крематорием. Ему явно туда дорога, видите, он от нее прячется в каком-то убежище. И сам по себе он пытается к себе внимание вот этими вот своими красными ногтями на пальцах, красной помадой. То есть он пытается привлечь внимание и отвлечь от настоящей проблемы, от того, что он доходит до безумия. Здесь идет тотальная изоляция. То есть здесь либо он куда-то сбежит, либо он будет как-то изолирован. Но еще здесь есть все-таки вероятность того, что он уйдет, в принципе, из жизни. Почему? Ну, мне так кажется, но с другой стороны, это надо будет просто проверить другой колодой, потому что все-таки здесь вот это вот обнуление его побед, изоляция его, вот этот уход как бы в себя, вот это вот дуркование, ну, через сумасшествие. То есть все-таки что-то это указывает на то, что его должно будет не стать. Почему-то, что все-таки дальше идет еще король жезлов и рыцарь кубков. И вот этот король жезлов – это тот, кто как бы замещает его, это некий добрый папа. Ну, сама карта так здесь в этой колоде называется добрым папой, потому что это какой-то человек, который будет улавливать переживания вот этого вот лесного королевства. Видите, вокруг него дети столпились. Он, по сути, их будет вести за собой, он будет брать на себя какую-то новую ответственность. Сам по себе это человек довольно харизматичный, с опытом, какой-то правитель. Он как бы довольно-таки чувствительный человек, но, тем не менее, он такой лидер, новый, который придет, потому что король жезлов, ну, это никак не про Путина. И рыцарь кубков тоже говорящий о том, что вот это вот сочетание может говорить о том, что он будет нести новые нарративы какие-то, новые какую-то информационную нагрузку будет с собой привносить. Потому что рыцарь кубков еще также сам по себе это скользкий тип, который очень глубоко ощущает настроение, чувства людей, и в попытке избежать какой-либо конкретики, споров, он всегда будет всех забалтывать, манипулировать. Ну и в целом символизирует, вот эти две карты говорят о том, что все-таки Россия как бы уйдет в себя, она будет погружена в себя, в свои какие-то переживания. Здесь уже как бы про самого Путина, по большому счету, после первого ряда как бы ничего и нет. То есть у меня создается впечатление, что в течение первого полугодия его должно уже не быть. Потому что еще у нас идет четверка пентаклей, в принципе, сама по себе эта карта, называющаяся истощением, по-моему, истощением, тут я уже не помню, но, в общем, карта символизирует скрягу, за которым пришла смерть. Вот видите, смерть пришла за этим скрягой. При этом он этого не ожидал. И вот она за ним пришла ровно в тот час, когда вот он проснулся. Он даже вот проснулся, не успел обуть второй ботиночек. У нее на груди вот эти часы остановилось время, когда пришла его смерть. Он еще не осознал в принципе, что он умер. И она увлекает его, естественно, в адское пламя. Куда же ему еще дорога, видите, вот пламя адское. Ну и суть в том, что он здесь не понимает еще, что он умер. У него на одежке, видите, вот тени ручек его деток, которые не успели с ним попрощаться. Он крепко прижимает к сердцу все украденное, потому что он на самом деле никого никогда не любил, и ему никто никогда не был нужен, потому что он только набивал свои карманы и как бы занимался тем, что было для него лично важным. А у гроба, как известно, карманов нет, и на тот свет он ничего не заберет. Ну и в целом здесь карты, вот эти вот, если по сочетаниям пройтись, то вот эти вот две карты говорят о том, что он в каком-то слепом повиновении своей вот этой вот мечте ведет все к пропасти. А вот эти две карты в сочетании говорят о том, что скорее всего, что он будет как бы нести морально, да, ответственность за то, что слишком много на себя брал. То есть вот эта вот изоляция и вот это вот сумасшествие, оно будет как бы следствием того, что он слишком много на себя брал. Здесь про экономию, про жесткое какое-то управление, про конкретно обеднение. И дальше вот это про то, что будут какие-то новые предложения из желания удержать какую-то власть хотя бы на словах. То есть ну, удержать, условно, лодку российскую хотя бы на словах. Так, ну, на самом деле, как бы, эта колода, она такая очень красочная. Мы сейчас еще возьмем другую колоду. Так, смотрим с вами, значит.
Владимир Путин, президент Российской Федерации, 2023 год. Что его ждет? Смотрим с вами первое полугодие. Только первое полугодие, слишком много ему чести. Пускай хоть дальше проживет. Итак, Владимир Владимирович Путин, 2023 год, первое полугодие. Что его ждет? По месяцам. Январь, февраль, март, апрель, май, июнь. Так. Так, берем дальше следующую колоду, смотрим. Владимир Владимирович Путин, 2023 год, президент Российской Федерации. Что его ждет? Первое полугодие 2023 года. Что ждет Владимира Путина? В январе, в феврале, в марте, в апреле, в мае, в июне. Так, ну и что, возьмем с вами еще, наверное, одну колоду. Какую мы с вами возьмем колоду? Да, классическое Таро. Владимир Владимирович Путин, президент Российской Федерации. Что его ждет в 2023 году? В первом полугодии Владимир Владимирович Путин. Что его ждет? Президент России. Январь, февраль, март, апрель, май, июнь. Ну что, товарищ сейчас находится в депрессии, маниакально-депрессивное состояние, накручивание себя страхами и, в принципе, ничего хорошего. Так, значит, смотрим с вами январь. Ну, товарищ пытается у нас активно вывести на тему переговоров, пытается с кем-то договариваться. По четверке кубков, скорее всего, что или лечится, или отказывается от какого-то лечения. То есть, ну, здесь конкретно есть необходимость через какую-то женщину чем-то лечиться. То есть здесь больше такая, знаете, эмоциональная составляющая, потому что здесь одна вода. То есть и вот в этой вот воде он и варится. То есть здесь попытки передать какую-то информацию, попытки до кого-то достучаться, как бы от чего-то отказаться, от каких-то предложений или что-то кому-то передать. То есть здесь я не вижу, слава богу, никаких активных действий. Вижу только, что вот по этим картам двум вполне возможно, что проходит какое-то лечение. Так, это значит у нас с вами январь. Февраль. Так. Борьба и желание сохранить то, что есть. Ну что, он еще верит в феврале в какие-то свои мечты. Все-таки он еще по звезде здесь еще на что-то надеется. Но здесь очень вероятно, что начнутся какие-то внутренние телодвижения. То есть либо что-то похожее на переворот, либо какие-то вопросы связаны вот именно внутри, с недовольством внутри. При этом он будет всячески пытаться удержать свою власть и удержать свои деньги, то есть удержать ресурсы. Ще в феврале не сдохне. Март. Март показывает нас большое разочарование какое-то. Также здесь идет девятка мечей. В принципе, карта страха. Страха из-за того, что, скорее всего, что его кто-то из тех людей, с которыми он был близок, кто-то его предаст, и у него будет разочарование. Скорее всего, что это кто-то близкий, потому что это по сердцу именно разочарование. У него такое будет депрессивное состояние по девятке мечей. И все-таки оно как бы затронет, хотя какое у него может быть сердце, но тем не менее это кто-то из близкого круга по тройке кубков. Кто-то, кто близок к нему.
Вот он ему причинит вот это вот состояние такое депрессивное и разочарование. Это что у нас? Январь, февраль, март, апрель. Апрель. Ну, в апреле, по-моему, все. В апреле, по-моему, ему будет кирдык, судя по всему. Видите? Думаю, что в апреле его не станет. При этом это будет что-то из разряда такого, как мы видели раньше, потому что наша шестерка кубков возвращает ситуацию какую-то повторение из прошлого, какое-то дежавю из прошлого, посредством каких-то людей, двойных агентов. То есть здесь все-таки кто-то, мне кажется, ему поможет отвалить, оставляя за собой вот этот кровавый след. То есть здесь похоже, очень похоже на то, что в апреле ему все. Потому что это 20-й старший аркан, и я не думаю, что он его переживет. Так, ну что здесь у нас? Май. В принципе, здесь, во-первых, нет никакого достижения цели, потому что по семерке пентаклей здесь ожидание, то есть либо здесь будет какое-то типа неразбериха о том, что делать, какая-то королева жезлов, в принципе, на передний план выходит, то есть здесь про него я уже ничего не вижу. Даже если он останется жив после прошлого месяца, то здесь у него нет никаких результатов. То есть, ну, вообще. Июнь. Но, смотрите, в июне здесь, в принципе, кто-то, очевидно, уже либо другой, либо, ну, не знаю, потому что здесь идет император, старший аркан мир и луна. Луна, во-первых, говорит о том, что будет очень много вранья, чего-то скрытого, знаете, таких каких-то манипуляций, всевозможных ухищрений, обмана. Все, в принципе, здесь для императора уже все закончилось. То есть для вот этого правителя как бы здесь все закончилось, здесь все подошло к концу. То есть либо здесь уже крах непосредственно его системы, ну, потому что старший аркан мира, он все отрезал, все закрыл, все, ничего больше нет этого. Нет его жизни как бы как таковой. То есть закончился период, в принципе, его. Так что я так понимаю, что в первом полугодии можно ждать отхода его. Ну и ладно, давайте с вами еще возьмем старшие арканы. Старшие арканы. Это просто колода старших арканов. И спросим с вами. Владимир Путин. Каким для него будет 2023 год? Чем основным обозначится для Владимира Путина, президента России, 2023 год? Что основное с ним произойдет? Принесение в жертву. Принесение в жертву. При этом оно будет идти по влюбленным, то есть по договоренности. Его принесут в жертву. Это ситуация, в которой он будет повешенным, то есть он будет в ситуации, когда он не сможет уже ничего дальше делать. Потому что это обездвиженность в первую очередь. Здесь невозможность дальше действовать, ну никак. Никак. При этом это еще будет сделано по какой-то договоренности, по сговору, скорее всего, потому что здесь выбор людей, которые будут делать у него этот выбор за спиной. Вот, а он будет повешен, принесен в жертву. Ну вот как-то так. Ну и тогда уже финализируем всю эту хрень. И спросим. Владимир Путин, президент России. Каким будет для него 2023 год? Как для президента России Владимир Путин, 2023 год, что он ему принесет?
Так, ну, Верховная Жрица все-таки говорит о том, что нам есть информация, которую нам сейчас не стоит знать, либо как бы это закрывается, либо это еще какие-то события должны до этого произойти. Ну, то есть здесь что-то важное от нас скрыто на сейчас. После какого-то праздника или после какой-то небольшой победы для него придет ситуация, в которой он будет думать, что ему делать дальше. Либо из-за того, что какой-то круг людей, с которым он был близок, они его как бы поставят перед выбором, что ему делать дальше. Здесь у него будет разбито сердце, то есть это может быть либо попытка его устранить физически, либо придет для него какое-то такое поражение, которое очень сильно на него повлияет. Справедливость, отшельник и двойка пентаклей. Вот в этой суете, в которую он себя как бы вогнал, он уходит, видите, в отшельники. Снова у нас отшельник выпадает. То есть все равно изоляция, такая жесткая изоляция, еще и справедливость. Вот эти две карты, в принципе, если бы я смотрела на обычного человека, они бы могли показывать тюрьму. Но я не буду говорить, что он будет сидеть в тюрьме, это очень вряд ли. Это может быть либо какая-то лечебница, либо что-то такое, либо, в принципе, он сам себя поместит в условиях, где до него никто не сможет добраться. Но вот эти вот карты для него, они очень тяжелые, и они говорят о том, что, в принципе, для его законного пребывания на посту приходит жопа. При этом еще у нас выпадает двойка мечей и восьмерка мечей. Карта тупика и карта невозможности продвижения, невозможности двигаться, изоляция опять-таки. Снова изоляция. Ну, если про физическое, сдохнет ли эта гнида, есть такой шанс. Опять-таки, Верховная Жрица не хочет нам все раскрывать, не хочет нам все показывать, но дай бог, чтобы все было так, как там спланировали те люди, которые возле него есть. В любом случае, если оно выживет, то оно будет изолировано, и действовать оно не сможет. У него идет тупик по этой карте, и по восьмерке мечей невозможность двигаться, принимать решения или на что-либо влиять. Вот, поэтому это последний год его. Я надеюсь, что последний год его жизни, но то, що це последний год його правління в Мордорі, це точно. Все, дякую вам за увагу. Все буде Україна. Ми обов'язково, дуже скоро переможемо, бо ми вже перемагаємо. Головне, бережіть один одного і на все добре.